Да-да-да-да. Потому что он тоже О. опасный. А что он там? Я не знаю, сейчас надо догнать, блин. Да зачем он тебе Да нужен? мне интересно за ним проехать. Поехали, поехали. Главное, размер не забудь. Да не А то сейчас за забуду ним размер. прокатаешься. Да ну, А что везете?